царевич с молодухой, и не кот с колбасой, и не Иван-дурак босой, а жил там и мудро правил царь Берендей. Не богат был, не беден, а так себе в достатке. Мудрый царь был иногда суровый, но всегда справедливый. Днями и ночами переживал он о своей земле, да о людях. Уж очень ему хотелось, чтобы все вокруг были счастливы. А вот и он, полюбуйтесь сами. В нем, как есть, все можно было увидеть, что в Отечестве происходит. Ну, погляди, что у нас в царстве и государстве творится. Так. В хозяйстве полный порядок. Люди у нас культурные, законов не нарушают. Эх, хорошо-то как! Светит месяц, светит ясный, светит полная луна. Ну, без образования вам не светит нифига. Да! Учение свет, а не ученых тьма. Ничего, Ваше Величество, мы во тьме со своей державою управимся. Было бы чем управлять, правда? Чего там управлять-то? Сиди на печи, царствуй. А вот и нет. Царствовать нужно квалифицированно и профессионально. Перевожу. Чтобы ничего не делать, надо очень много учиться, то бишь получить хорошее образование. Ну так если вам дали хорошее образование, это же не значит, что вы его получили. Хотя по мне, если не получу, то так возьму. Ты только скажи мне, где его дают? Я слышала, образование – это клад. Его просто так не дают. Его зарабатывать надо, копить по крупицам, биться за каждую частичку. Ну если биться, позвать сюда ко мне моих 3 богатырей. Эти ребята точно знают, кого бить и что добывать.
идите туда, не знаю, куда. Раздобудьте мне клад под названием «Полное среднее образование». А я пока пойду на печи полежу, от судьбы державы подумаю. Какой еще клад? Да ну его, неохота. Отстой, разговорчики. Награда полцарства. Да кому оно нужно, полцарства? Одни хлопоты. Я что-то не понял. Вам что-то не нравится? Вы что, приказы царя не слышите? Нет. А раз так, раз не хотите клад мне добывать, тогда достаньте перо, жар птиц. Говорят, у кого оно и есть, тот всегда счастлив. А если вы мне его достанете, то будем счастливы и вы, и я. А если не достанете, то мой меч ваши головы с плеч. Светит месяц, ветер ясный. Ну что, есть какие-нибудь идеи, как искать эту пару птицу? Ой, жалко. Нет. Эх, коней бы сейчас. А вот коней-то у нас и нету. А все почему? А все потому, что кто-то в прошлый раз их цыганам дал посторожить. Что скажешь, сторож? Да сколько вспоминать можно? Скучно, как и сейчас скучно. Что бы нам поделать? Может, пойдем Кощея изничтожим? А зачем? Он же бессмертный. Правильно. Может, тогда силушкой богатырской померимся? А тебе того раза не Так, хватит. хватит, успокоились. Надо царский приказ исполнять. Правда. А где же нам искать это перо жар птицы? Ну, давайте подумаем. Если перо жар птицы счастье приносит, значит, надо его искать у счастливых людей. Да, похоже, без волшебства тут не обойтись. Постойте, я давеча гулял по лесу, и мне реклама какая-то упала. Вот она, смотрите. Баба Яга, бюро темных дел. Быстро, качественно, дорого. Дорого говоришь? Нет, это не про нас. Да подожди ты, авось договоримся. Смотрите, тут и адрес есть. Ну что, в путь? Путь.
Чую, вот уже на подходе. Надо зелье приготовить. Так. Сейчас. Солодкий. Хвост селедки, бобровые слюни, бабкины нюни. Они уже идут. Отличное зелье. Сама бы выпила. Нельзя. Ну пусть попробует, а не выпить. С ума сойду. Здравствуйте, Владыка, это вы? Здрасте. Да, это я. А вы проходите. Проходите, дорогие. 300 лет ко мне никто не захаживал. 300 лет? В вашем возрасте юмор это хорошо. А может быть, чайку за знакомство? Нельзя, мы на службе. Вы какие-то не богатыри, не русский прям. Ну что, давайте знакомиться. Вероника, чакра, маг, профессионал. Ну что, ребятки, откроем третий глаз. Девочки, кикиморы, ко мне. Ну что, за прекрасных дам? За прекрасных дам может. Мадам, вы такая прекрасная женщина. Ой, старая совсем стала, совсем все напутала. Милка, подожди, все исправлю. Так, глазки бобра, ушки осла, бобровые слюни, бабкины нюни. Ой. Так. Ой, дорогая. Все готово. Так, стой. Готово. Теперь моя очередь. Сара Коннор, мне нужна твоя одежда. Ой, дура старая! Опять все напутала! Сейчас все исправлю! Так, хвостик хрюшки, перо индюшки. Стой-ка! Тут не поможет отвар. Поможет только палец и болезнь. Ну как, лучше? Лучше. Ой, красавчики, простите меня, бабку старую! Простите, все, что хотите, для вас делаю! А еще куда путь-то держите? Понимаешь, Сика, дал нам так задание государственной важности. Нужно добыть им перо жар птицы. Но только как его добыть, мы не знаем. Перо жар птицы, говорите? Ну да. О, есть у меня здесь одна штука. Все знает. Сейчас. Так, как найти перо жар птицы? Найти работу в межозерном не то. Найти iPhone 15 не то. Найти мужа закладки. О, а как перо жар птицы найти, я не знаю. Как ты не знаешь? Ты же колдунья. Ты была первой и последней нашей надеждой. Ой, расклеились. Че, богатырей называетесь? Ладно, спокуха. Главное связь настроить. Позвоню-ка я своему другу, Николаю Васильевичу. Другу? Да кто ж с тобой дружить-то? А вот есть у меня друг.
Эй, Гоголь! Как найти перо жар птицы? Привет, Вика. 100 лет тебя не слышал. Привет, привет, дорогой! Как найти перо? Перо жар птицы как найти? Жар-птица – волшебный персонаж, птица с золотыми крыльями, от которых идет яркое сияние. Глаза у нее сверкают, так же, как и у твоего брата Соловья-разбойника. Поэтому, возможно, он знает, где искать жар-птицу. У брата, у соловья, у разбойника. Точно. И как это я сразу-то не догадалась? Ведь он у нас эстрадная звезда, песни поет. Он в нашей семье, ну, самый счастливый. Вот перо точно у него. У него перо. Спасибо, Вика. Ну что, путь? Путь. До свидания, красавчики, соскочимся. Это ж сколько мне надо свистеть, чтобы у меня денег не было. Я золотой свист сия Руси. Я народный соловей тьму тараканский. Я великий, непревзойденный соловей-разбойник. Прям так непревзойденный. Ну да. А что я вам тут рассказываю? Давайте я вам лучше посвящу. По-моему, не страшно. Абсолютно. Ну как, понравилось? Ну так, в общих чертах, с оговорками, да. Ну, а за удовольствие надо платить. Поэтому давайте, снимайте свои кольчуги и шлемы. Да я тебе сейчас как свистану. Что? Ну попробуй. Первый пошел. Второй пошел. Ну, от моего свиста еще никто не смог устоять. Третий пошел. Не понял.
А ты что не падаешь-то? Да, понимаешь, тут такое дело. Мне в детстве медведь на ухо наступил. Я с тех пор слышу плохо, а медведь до сих пор хромает. Ой, ребятки, как я рад вас видеть, как радостно. Вы только не представляете. Ай. Чему ты рад-то? Как это чему? Вы только представьте, завтра во всех летописях нашего поселка напишет, ну вот, береста нашего поселка, гора Седова Дуб, мой любимый, что три здоровых богатыря побили молодого соловья-артиста. Это ж скандал, а народ это любит. Прибавка к гонорарам, больше популярности. Весь год лес шумит будет. Так, что-то я его не понимаю. Ты лучше скажи, жар-птица у тебя? Кто? Что? Жар-птица? Не было у меня ее никогда. Вот это поворот. А зачем она вам? Понимаешь, задание у нас, царя, важное очень. Говорит, голову срубит, если не принесем. Нужно перо жар-птицы стать. Она делает всех счастливыми. Счастливыми? Так вы по адресу. Я лучший артист. Да я вам такой праздник забабахаю. Все будут счастливы. И даже и без пера. И вообще, в отличие от многих других, я никогда не свищу под фонограмму. Да у меня самый простой райдер. Всего лишь навсего бочка кваса 12-летней выдержки и яблочки. Малосольные. Малосольные. Молодильные. А самые лучшие молодильные яблочки у нас где? Не знаете? В Азии. Вот там с такой красотой все абсолютно счастливы. Счастлив, говоришь? Так, это интересно. Значит, и жар-птица рядом. Ну все, поймаем жар-птицу и принесем ему молодильные яблочки. Ну что, направляемся в Азию? И то им все пользуются. Вот что значит один мужчина в женском коллективе. Реально жалко мужика. Ну, а вы говорите счастливый. Перо жар-птицы. Нет у меня никакой жар-птицы. Но у меня есть много чего другого. Что, например? Вот, например. Шаурма? Какая же это шаурма? Это скатерть. Скатерть самобранка. Какая еще бранка? Да не бранка, я тебе говорю. Самобранка. Вот. Видишь? Есть еще Лёшка. Какая же это Лёшка? Это подушка? Лёшка, я тебе говорю. Смотри. Голова Лёшка. Спать немножко. А, в этом смысле, это подушка. Подушка, это не подушка. Вот подушка. Вот. Смотри. Какая же это подушка? Это сережки. Это подушка. Смотри. Под это ухо. И под это. Ладно, показывай, что у тебя еще есть. Есть еще это смесителя. Не понял. Да что тут непонятного? Вот смотри, книжка, восточный анекдот. Ха-ха-ха. Смешно. Какая же смеситель? Это же книжка с анекдотами. Ну, я и говорю, смешно. А, смешно, теперь понятно. А он в той красивой шкатулке что? А, в той красивой шкатулке у меня всяко. Что всякого? Да здесь всяко дребедень. Мои жены на Алиэкспресс заказывают. Места для всего не хватает. Хотите, забирайте. Нет, не нужна нам твоя всякая. Нам перо жар-птицы надо. Перо жар-птицы? Ну, тогда вы пришли не по адресу. Ничем вам помочь не могу. Эх, Жаль. Ну да ладно, пойдем дальше искать. Стойте!
скатерть самобранку. Дорога дальняя, может пригодиться. Спасибо. И яблочек там захватите. Посмотрим, посмотрим, как там богатыри с моим заданием справляются. Ага. Ой, никак в пучину болотную их занесло. А там же, Да погоди ты причитай-то. Шутер раньше времени не нагоняй. Давайте, родненькие, крепитесь, силушки богатырской не жалейте. Ох, ё. Ну какая красивая. Ну просто чудо. Чудо. Ну хоть сейчас замуж. Интересно, что зеркало волшебное мне скажет? Что вы просто красавица. Чудо. Свет мой зеркальце, скажи, да все правду доложи. Я ли на свете всех милее? Если ты, страшное чудовище, еще раз заклеишь мне рот, Ой, недоразумение. Ну, девчонки, еще раз скажите, что я чудо. а ну нечисть, разбежали. Это кто командует? А? Ой, каких раскрасавцев занесло. А что вам здесь надо? Кто такие? Документики показываем. Мы богатыри. А ты еще кто такая? А вы меня что, не узнали? Нет. Да я медуза, межболотная. Почитай, здесь 60 лет живу. Меня каждый знает.
Вот как сейчас дуну, как плюну, как разотру. Что будет? Да я тебя в лягушку превращу. Ты не пушай! Я сейчас как топну, пол провалится. Я как хлопну, искры из глаз. А я? А ты чего прыгнешь и головой в потолок пробьешь? Так он от вчерашнего дождя сам упадет. Ой, что-то разошлась я. Кто вы такие говорите? Что вам здесь надо? Мы богатыри, а ищем клад. А я тоже клад ищу. Я же замуж собралась. А сейчас хороший мужик на вес золота. Принца, что ли, ищешь? Ну, царевича не меньше. Неужели я такую красоту для простого мужика отдам? Неужели никакой Иван жених в твое болото не заходил и к тебе не заплывал? Ой, да сколько было-то Иванов? нарушение репарации ДНК и генетическая рекомбинация. Так точно, так емко написано. Особенно вот
Простуденница, красавица. Да еще и умная, похоже, раз такую большую книгу читаешь. Как зовут-то тебя? Я Василиса Премудрая. Ну, а вы? Ну, судя по лихому и несколько растерянному виду, типичные русские богатыри. А если учесть лихорадочный блеск в ваших глазах, то вы что-то ищете. Точно. Мы богатыри, а ищем у перо жар птицы. А ты что-то еще можешь о нас рассказать? Легко. Ну, судя по характерному звуку, вы недавно сдали ЕГЭ. Только не такие у нас пустые колы. Мы хоть 10 ЕГЭ сдать можем. Испытай нас. Ну, ладно. Вот вам первая загадка. Шли два отца и два сына. Несли 3 апельсина. Стали делить, каждому досталось по одному. Ну вот как такое возможно? Ну, пока делили, одного, наверное, прибили. Нет, это было дед, отец и сын. Ну ладно, вот вам другая загадка, попроще. Эти 3 звезды уже давно на телеэкране. Первого зовут Степан, второго зовут Филипп. А назовите ко мне имя третьего. О, Филипп я точно знаю. Киркоров его фамилия. А поет он цвет настроения синий. На всех хватит. Счастливого вам пути. До свидания. Да, только он не веселый какой-то. Горыныч, ты чего такой грустный? Да, кризис. А мне 3 головы кормить надо. Вот налоги с меня, как с 3 лиц берут. А пенсию одну платить будут. И то, наверное, посмертно. Устроился бы на работу. Так я пробовал. Везде раз. Так, ну ты не переживай. А давай рассказывай все по порядку. Да я пришел в полицию на медкомиссию. А мне подозрительно. Дышите, не дышите. И что? Ну вы ж меня знаете. Дыхнул, а с огнем и переборщил. Какая глупая и нелепая причина пожара в отделении полиции. Да. Так ты в школу устройся. При тебе ведь ни один ученик вписать не сможет. Да я пришел в 1 класс. Сидите, говорю, тихо. Глазами страшно вращаю, потом об пол бью. Ну и? Ну и мальчики испугались, пишут, стараются. А девочки, какой миленький зверек, няшный, затискали, защипали, зачесали, еле ноги унес. Все еще с хвоста банк не могу снять. Так, ты не поднимай
поспать хотя бы в очереди могли. Значит, в офисе. А тоже много людей в костюмах. Я их 3 головами испугаю. Ну, ты не переживай. Мы в резюме напишем правду, но все твои недостатки превратим в достоинство. Так, с 3 головами говоришь. Ну, значит, напишем головастый. И владеешь 3 языками. Здорово. Я еще и хожу плохо. В основном летаю. Так, ходишь плохо. Ну ничего, напишем мобильный. Так я даже зевнуть не могу. Пламя из пасти вырывается. Так, ну не беда, напишем работать целиком. Так, что там у нас получилось? Вам нужен мобильный, головастый, владеющий 3 языками, работающий с коньком, сотрудник. Нормально, отправляем на электронной почте. Смотри, Горыныч, ответ пришел. Как быстро в России научилась работать. Так, смотри, ты принят. Так у меня же опыта работы нет. Ну, ты не переживай, научишься. А пока запомни 3 главных слова. Я Global Elite в Counter-Strike. Запоминай. Я Global Elite в Counter-Strike. Молодец. Все ясно. Спасибо. Ну я полетел. Резюме не забудь. Хорошо такая. Чего хорошего-то? Хорошо добрые дела делать, другим помогать. Да, добрые дела-то делать хорошо. А кто бы нам помог? Ведь бюро птицы мы так и не нашли. А без него домой лучше не возвращаться. Головы сразу с плеч полетят. Чтобы птицы раскричались, никак дождю. Да, надо бы укрыться. Точно. Не, не соколом. Ну тогда орлом? Не, точно не орел. Ну а что эта птица делает? Так, эта птица сидит и что-то долбит. Неужели дятел? Что тут? Нет, конечно. Раздолбаем его называли. Вот, я же говорила. Эх, Алеша, Алеша, чему тебя наш поход не научил? Ты когда хочешь что-то сказать, подумай, а лучше уж вообще помолчи. А ты, птица, тоже не права. А такие вещи, как лебединая верность или соловьиные песни на рассвете, ничего нет лучше на
правда, ребята, что мы птицу обижаем? Она ведь правду говорит. Счастье человек должен зарабатывать сам и делиться им с окружающими. Да, многих мы людей на пути встретили, и каждый нас добрым словом проводил. Зачем нам счастье? Мы и так счастливы. Как хорошо, что вы наконец-то это поняли. Подарю я вам за вашу доброту перо удачи. Ну что? Пирожные птицы мы отпускали. Теперь можно и домой возвращаться. Ну что, путь? Путь! Ой, люди добрые, вы царя не видели? Ой, куда же он запропастился? Ваше Величество! Иду, иду. Ну, как там наши богатыри-то? Сейчас посмотрим. Ха, гляди, домой возвращается. Ага, и перо нашли. Смотри, как светится. И правда! Ай да молодцы! Пойдем встречать наших героев! Пойдем. Как народы говорят, дальше будет и мир, и лад. Сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок. Славен человек делами, а не лишними деньгами. По одежке лишь встречаю, по уму же провожаю. Тут, по правде говоря, сказку завершаю я. Вас за все